Всем привет, это я, Тарлиня, и сегодня мы будем проверять мод, который мне скинул мой старший брат. И он называется Верите. Что это такое? Ладно. Так, это нам. Не надо! Короче, все равно. Так, что это за коробка? Все равно, откроем дальше. Что это такое? Ай! Ой! Ой! Кто ты такой? Привет! Я Верти. Я твой друг и помощник. Спрашивай у меня все. Я знаю все. Если ты знаешь все, тогда... Так, надо убрать эту коробку. Тогда ты знаешь, сколько будет 2 плюс 2? 4. Правильно? Ты можешь мне в этом что-то помочь. Из чего делается стекло? Стекло делается из песка. Правильно. Короче, ты побудь тут. Окей? Хорошо. Будем строить дом. Дом или дом. Фух, я постарался. Ну, я не прям уж такой строитель. Но потом все разместим. Там кровать, там дома. Ну, красивый дом. Ветти, что ты хочешь? Кстати, какой тебе шоколад нравится? Ну, мне больше нравится обычный шоколад. Просто такой. А мне нравится белый шоколад. Ну, под цвет тебя. Вообще-то я желтый. Ну, почти как тот шоколад, который ты любишь. Твоего брата зовут Вадим. Откуда ты знаешь? Я знаю ваш адрес дома. Ваш номер дома. Ваш номер дома 11. Ты откуда это знаешь? Знаю. Ну, тогда побудь там дома. А я пока что прогуляюсь чуть-чуть. Пойду камеру уберу эту долбаную, которая мне уже достала. Все, иди в шопу. Все, можно идти домой. И? Пунь. Пунь. Так. Где Верти? Куда ты шел? Я шел убирать камеру. А как ты оказался? Ты что, умеешь перемещаться сам? Это секрет. Тебе нельзя знать. Короче, сейчас тут посидим. Тут посидишь. Надо пока что отдохнуть чуть-чуть. А как ты оказался тут? Я умею телепортироваться. И это мой главный секрет. Во-вторых, как насчет будет обустроить наш дом? Ну да, он пустой. Ты пока что тут посиди. Окей. Как тебе, Верите? Красиво. Еще картины такие красивые. Угу. Особенно мне больше нравится вот такая. Тебе тоже? Это доктор Ливси? Правильно, откуда ты знаешь? А вот оттуда кто? Я же нейронка. Ну да. Все. Садись. А я полежу чуть-чуть. Надеюсь, он не узнает о моих секретах, что я буду собираться потом делать. Пора просыпаться. А где Подожди. Верите? Что-то произойдет через 3 дня. А почему у тебя зубы появились? Ты ж был нормальным. У меня и были зубы. Ты их прятал? Верьте, ты можешь мне что-то ответить? Да. Короче, что произойдет через 3 дня? Ты можешь мне рассказать что-то ужасное?
Что именно ужасное? Ты убьешь кого-то? Ты меня убьешь? Что ты сделаешь? Придется сделать вторую башню на горе. Короче, пока что посидим. Вот тут я сделаю себе вторую базу. Все. Старлиния, ты моя. Ты моя. Моя. Старлиния! Надо сделать. Где же мне сделать домик? Ну, ты туда гори. Я вообще сначала хотел снизу, но решил там. Так, забрались на гору. Теперь будем строить. Хопля! Вот моя база. Сейчас надо подняться, и я вам покажу. Только я там еще ничего не обустроил, а потом обустрою. Я чуть уже боюсь верить, это он уже как-то странный стоит. Вот, короче, моя база. Ну, точнее, вторая база. У меня есть еще вид на дом, чтобы смотреть, вдруг он станет каким-то монстром, а потом на меня побежит. А то у вас зубы уже появились, я чуть его уже боюсь. И что-то страшно. Но сейчас уже будем строить, ну, добавлять тут, короче, вещи. Вот, я построил. Я тут немного вещей тут добавил. Кустики тут добавил для кроватки. И саму кровать добавил, стекло. И кустики, чтобы хорошо пахло. Надо вернуться к Верите. Надо попытаться по-скрытному чуть-чуть посмотреть, чем он там занимается. Или подслушать его, если он там что-то говорит. Так, идем в домик. Ай, моя дверь. Так, ну вроде все на месте. А где Верите? Я же вот тут оставлял. Прикинь, кто так? Он так быстро переезжал ко мне на базу. Я вижу, ты меня искал, да? Ты ж... Я ж тебя... Зачем ты от меня ушел? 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 Все нормально? Лучше не бывало. Ты... Все кончено, Старлиния. Ты моя! Моя! Скорей! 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 Закрываем дверь. Надо посмотреть, как он. Старлиния! Ты меня, наверное, ненавидела, да? Так что я тебя уничтожу. Надо скорее все заколачивать. Так, скорее. Надо заколачивать. Ох, заколачивать скорее. Старлиния! Старлиния! Иди сюда! Скорей! Начал закрывать! Не достанешь меня! Скорей! Надеюсь, это...